Как грязно, а я хочу к маме покушать. Ну, Илюша, что мы будем делать? Точно! Сейчас маму позовем. Мама! Помоги нам! А вы тут весело погуляли, я смотрю, да? Ну да, мама, немножко. Ну а что кричите-то? Кушать-то хотим, а найти не можем. Так а чем я помогу? Он пылесос, коробка, игрушки в коробку, пылесос, и все, делов-то. Ну, делов-то, мама, убирай. А, чтобы я убрала? Не-не-не-не-не, тут без меня. Кушать я вам приготовила, на кухне есть и все. Ну как мне пылесос достать? О! Ну что? Думаешь, поможет? Да! Детки быстро, я смотрю, пропылесосили. Наверное, чисто я гору.